Квартира номер 47 не сдается. Если вы когда-нибудь снимали жилье, то знаете. Бывают квартиры с характером. Скрипят полы, шумят трубы, иногда странный запах. Но я никогда не думал, что квартира может помнить. Я переехал в новый район быстро, слишком быстро. После расставания хотелось исчезнуть. Риэлтор показал варианты почти даром. Старая панельная девятиэтажка, последний этаж, квартира номер 47. Он сказал странную фразу. Тут главное, не трогайте кладовку. Я подумал, что там просто хлам. Старые хозяева не вывезли вещи. Такое бывает. В квартире пахло пылью и чем-то сладковатым, как старые книги. Обои выцвели, но в целом все было терпимо. Только одна вещь смутила. В коридоре напротив входной двери стояла узкая кладовка. Дверь была покрашена изнутри, черной краской, снаружи обычная белая. Я спросил, почему изнутри черный? Риэлтор замялся. Предыдущий жилец так захотел. Я тогда не придал значения. Первую ночь я проснулся от ощущения, что в квартире кто-то есть. Ни шаги, ни шум, просто ощущение. Как будто за стеной стоит человек и ждет, пока ты откроешь глаза. Я включил свет. Тишина. Часы показывали 4:20. И тут тихий звук. Из кладовки. Ни стук, ни скрип. Как будто кто-то провел ногтем по внутренней стороне двери. Я замер. Звук повторился. Медленно, царапающе. Я подошел к двери. Ручка была холодной. Очень холодной. Я прислушался. И услышал дыхание с той стороны. Негромкое, ровное. Я резко открыл дверь. Внутри пусто. Пыль, пара старых коробок, лампочки нет. Но на внутренней стороне двери свежие царапины. Длинные, параллельные, как будто кто-то пытался выбраться. На третий день появился запах. Сначала слабый, потом сильнее. Гнилой сладковатый запах. Я решил, что в кладовке завелась мышь. Взял фонарик и снова открыл дверь. Пыль лежала ровно, но коробки стояли по-другому. Я помнил, как они были. Теперь одна лежала на боку. Я уверен, когда я наклонился поднять ее, свет фонарика выхватил надпись на стене. Я не видел ее раньше. Слова были написаны карандашом. Очень много раз. Не открывай, когда она стучит. И ниже. Она притворяется тем, кого ты знаешь. Я застыл. Сердце начало биться слишком громко. И в этот момент раздался стук. Одна дверь. 3 удара. Медленно. Я посмотрел на часы. 4:20. Я не собирался открывать, но телефон завибрировал. Сообщение от моей бывшей. Пожалуйста, открой. Не страшно. Я похолодел. Она не знала мой новый адрес. Я медленно подошел к двери. Кто там? Тишина. Потом ее голос. Точно ее. С надломом, как когда она плачет. Это я. Открой, пожалуйста. Я посмотрел в глазок и увидел ее. Стоит, бледная, смотрит прямо в глазок. Но она не моргала. Совсем. Секунду, 2, 3, не моргала. И улыбка медленно поползла вверх. Слишком широко. Губы растянулись, как резина. А глаза остались неподвижными. И тут я вспомнил надпись. «Не открывай, когда она стучит». Я отступил. Голос за дверью изменился. Стал ниже, сухой. «Ты уже открыл однажды». Я замер. Я никогда не открывал. И тут из коридора скрип. Кладовка. Дверь не была приоткрыта. Я точно помню, я закрыл ее. Но теперь щель была шириной с ладонь. Изнутри темнота. Абсолютная. И снова дыхание. Но теперь ближе. Не за дверью. В комнате. Я медленно повернулся к входной двери. Глазок был черным. С той стороны кто-то закрыл его пальцем. Потом голос. «Ты впустил меня, когда впервые проверил». Я резко обернулся. Кладовка была открыта полностью. Внутри не кладовка. Это было невозможно.
Там был длинный темный коридор, гораздо глубже, чем позволяла планировка квартиры. Стены черные, и на полу следы, мокрые, как будто кто-то вышел оттуда и стоял за моей спиной. Я не хотел оборачиваться, но почувствовал дыхание у шеи, теплое, и шепот. «Я не могу выйти сам. Ты должен открыть». На утро я выбежал из квартиры, постучал к соседу напротив. Дверь открыл пожилой мужчина. Он посмотрел на меня так, будто ждал. «Из 47-й?» Я кивнул. Он вздохнул. «Сколько продержался?» «Что это?» – спросил я. Он посмотрел в сторону моей двери. «Оно не любит быть забытым. Каждый жилец сначала слышит стук, потом видит кого-то знакомого, потом кладовка становится глубже». «Что это такое?» Он тихо ответил. «Это то, что осталось от первого жильца». Он повесился в кладовке, но его не нашли сразу. Дверь заклинила. Он царапал ее изнутри. 3 дня. Соседи слышали стук. Никто не открыл. Я почувствовал, как внутри все похолодело. «Оно не он», — сказал сосед. «Оно то, что осталось, когда он понял, что никто не придет». Я решил уехать. Собрал вещи. Но когда вернулся вечером за последней сумкой, квартира была тихой. Слишком тихо. Кладовка закрыта. Все спокойно. Я почти поверил, что все закончилось, пока не заметил. На стене в коридоре появилась новая надпись. Свежая. «Ты все равно вернешься». Я разозлился. Подошел к кладовке и распахнул ее. «Все, хватит». Внутри была обычная кладовка. Никакого коридора. Я засмеялся, нервно. И в этот момент входная дверь захлопнулась. Сама. Свет погас. Темнота и стук. Не во входную дверь, а изнутри кладовки. 3 удара. Я медленно повернулся. Дверь за моей спиной захлопнулась. Я оказался внутри. В абсолютной темноте. Снаружи. Тишина. Я закричал. Стучал. Царапал. Но никто не открыл. Через месяц квартиру снова выставили на аренду. Недорого. С одним условием. Кладовку не трогать. А если вы когда-нибудь будете снимать жилье и услышите стук в 4:20, не проверяйте, потому что оно не снаружи. Оно ждет, пока вы откроете изнутри.